А надо сказать, что Узбекистан, он вообще бежит впереди всех паровозов, и они там абсолютно охуели, и они сделали карантин на всю страну. Я не понимаю, ты кто такой вообще? Кто тебе право дал про нас говорить? Своему верховному правителю, то, соответственно, они не теряют шанс и ебут все, что можно выебать. Так как ты ни хрена ничего не знаешь и ни хрена ничего не видел. Денег у них нет, нихуя у них нет, перспектив нет, так что если есть страна, где хуже, чем в России, то это Узбекистан. Ташкент город хлебный. Поставляли очень много самолетов Ил-76 на Ближний Восток. Мои братья душевные, духовные и сестры, я сожалею, разделяю их боль. Поклон. Бисмиллахи рахман рахим, во имя Бога милости милосердного. Когда кто-то узнает о том, что кто-то болен коронавирусом, все соседи чуть ли не вилами на него начинают. И что-то думает плохо про узбеков, даже не осознает, что он сейчас живет в этом мире благодаря им. Ведь если бы не спасли твою бабушку или дедушку, твоей семьи не было бы сейчас. И тебя, соответственно, тоже бы не было. Ассаламу алейкум. Сегодня мы будем делать видео про одного человека из России, Артемий Лебедев. Я кое-что хотел уточнить. Артем, ты знаешь вообще, как живется в Узбекистане? Какой режим у нас тут? Какие мы люди вообще? Ты сейчас сидишь, обсираешь весь узбекский народ. Чуть ли нас с ведьмами там сравниваешь. Я не понимаю, ты кто такой вообще? Кто тебе право дал про нас говорить? Ты жопу прижми свою, пожалуйста, и своим делом занимайся. Не суй нос куда не надо. Потому что у любопытной Варвары на базаре нос оторвали, как говорится. Давайте теперь посмотрим, что ты нам сказал. На защите вашего здоровья, двоеточие. Как работают карантинные посты в Ташкенте? А надо сказать, что Узбекистан, он вообще бежит впереди всех паровозов, и они там абсолютно охуели, и они сделали карантин на всю страну. И поскольку это... Кто охуел? Ты о чем вообще говоришь? Какой паровоз нафиг? Ты вообще думаешь? Ты дома сидишь, не выходишь на улицу, у тебя карантин. Ты прям красавчик, всезнайка. Давай приезжай, посмотри в данное время, что творится. Ты не можешь просто, потому что дома сидишь. Не надо обсирать другую страну нафиг. Понял? Ты думаешь, все дозволено, все можно? Никто не бежит, о народе думает наш президент. Люди тоже не тупые, как ты думаешь. Прежде чем что-то нам предъявлять или какую-то информацию выставлять на свой канал, пожалуйста, хоть немного узнай о нашем менталитете, узнай о нашей стране, какая у нас уже в течение 4 лет политика идет. Ты думаешь, у нас диктаторский режим, люди там, не знаю, чуть ли это Азия, говоришь, мы как эти пахари для тебя. Нифига подобного. Мы тоже свои права умеем качать, не бойся. Это восточная страна, и там власть должна ебать граждан, и граждане должны это чувствовать. Что надо? Что надо? Ебать граждан? Кто сказал, что тебе граждан ебут тут? Вообще-то в данное время у нас что происходит? Государство помогает народу, обеспечивает, старается хотя бы, обеспечивает бесплатно продуктами питания, лекарствами. Правительство что делает? Правительство обгораживает народ от вируса. Это для тебя может вирус сказка, так как ты ни хрена ничего не знаешь и ни хрена ничего не видел. Ты просто сидишь своими фантазиями, выходишь в свой канал и болтаешь. Болтологией заниматься тут не надо. Особенно, если ты не знаешь эту страну. Дальше. Еще раз оскорбишь, тебя на улице поймают, обосрут, всю жизнь будешь вонять. Понял? Чувствовать, потому что они принадлежат своему верховному правителю, то, соответственно, они не теряют. У нас нету верховного правителя, у нас демократическое государство, у нас есть президент, у нас есть депутаты, у нас есть все, что есть в других странах. Я не понимаю, откуда ты берешь такую фигню? Верховный правитель, Азия. У нас не средневековье, чувак, у нас не средневековье. У нас демократическое государство, 21 век, технологии, все, что нужно. Поверь, мы живем лучше, чем ты. Хоть у нас иммигрантов много, да, в России, хоть они пахают там, но они здесь живут лучше тебя. Поверь, это 100%. У нас намного дешевле жить, у нас намного все дешевле, чем у вас. И жить намного лучше. Шанс и ебут все, что
можно выебать. Они в том числе останавливают все машины, которые ездят по улицам, и отвозят их на штрафстоянку, чтобы мало не казалось, потому что даже на машине там ездить нельзя. Ну и, соответственно, перемещаться по городу тоже особо нельзя. И, в общем, сидят они, денег у них нет, нихуя у них нет, перспектив нет. Так что если есть страна, где хуже, чем в России, то это Узбекистан. Ну вот ты попал. Страна хуже, чем Россия, это Узбекистан. Бля. Откуда? Я не знаю, что у тебя... Вот у тебя вообще голова работает? Ты вообще понимаешь, о чем ты говоришь? Какая хуже? У нас лучше. У нас пораньше объявили карантин. У нас пораньше все это решили. У нас не чрезвычайная ситуация, как ты думаешь. Это для тебя сказка болезни. Для тебя это все как ебут, там то, все. Пожалуйста, чуть-чуть собери себя. Вот так вот. Собери. И без вот этих матов говори. Ты про другую нацию говоришь и про другую страну говоришь. А про свою страну хоть матом, хоть катом, хоть жопой, что хочешь, то и говори. Но нашу страну, пожалуйста, будьте любезны, не трогай. Посты из-за чего стоят? Из-за того, что люди выходят просто так. Из-за того, чтобы они не заболели. У нас тут сколько больных есть, видишь? Сколько людей тут уже вылечилось. Ты думаешь, игра игрой? Но это не игра, это жизнь. Если ты не понимаешь то, что происходит у нас, пожалуйста, закрой свой вонючий и поганый рот. Понял? Потому что за каждое твое слово ты должен будешь отвечать. И поверь, спрос будет, если надо будет. Вы ходите тут, пиздите, что хотите, но нихуя ничего не понимаете. И то, что ты говоришь, это все ерунда. Посты стоят, это не посты. Это просто пункты такие сделали. Проверяют. Почему проверяют? Потому что чтобы не шлялись на улице. Потому что чтобы не заболели. Дерьмо, блядь. В Узбекистане за разглашение данных о больном COVID-19 дают срок до 3 лет. Поскольку страна восточная и у людей много всяких суеверий, когда кто-то узнает о том, что кто-то болен коронавирусом, все соседи чуть ли не вилами на него начинают тыкать или чуть ли не дом начинают поджигать. Короче. Хрен тебе. Хрен тебе с маслом. Ну, 2 раза хрен тебе с маслом. Короче, тьфу на тебя, Артем Лебедев. Понимаешь? Тьфу на тебя, Артем Лебедев. Ты херней занимаешься. Ты как, знаешь, не знаю, даже хуже проститутки. За разглашение больного человека дают 3 года. Ты видел хоть одного человека, который посадили на 3 года? Нет. Ты хоть раз видел, чтобы у нас, вот в Узбекистане, вышла такая информация, что кого-нибудь на 3 года посадили? Из-за того, что он разглашал информацию о больном человеке. Это, знаешь, сделали, чтобы не разглашали. И нефиг разглашать. И у нас никто виллами не ходит. Никто никого не убивает. Мы тебе не неандертальцы, понимаешь? Мы великий народ. Иди читай историю. Понял? Когда наши звезды считали, не знаю, что ваши делали. Ты, пожалуйста, читай историю. Не надо обсирать другую нацию. Тем более, есть люди, которые будут стоять за нашу нацию, как я. Тем более, ты говоришь полную ерунду. Сравниваешь нас с неандертальцами, не знаю, каменным веком чуть ли. Кто виллами ходит? Где ходит? Сравнение — это твое говно. И ты сам тоже говно. Нефиг лезть в нашу страну, нефиг лезть вообще в нашу нацию. Сиди, жопу прижми, делай свои видосы. Хуйней страдаешь, дальше страдай. Нас не трогай. Ты выходишь тут всякую хуйню говоришь, второй выходит всякую хуйню говорит. Вы что, все офигели, что ли? Те люди, на которых падает подозрение в том, что они больны, они подвергаются страшному остракизму со стороны соседей и общества. Хрен тебе. Если им приходится вводить защитные меры, потому что когда люди придумывают, что типа, а вот этот вот болен, то, соответственно, дальше начинается самосуд, и ничем хорошим это, конечно, не закончится. Поэтому власть вводит такие драконовские меры, как типа 3 года тюрьмы за то, что ты разгласила то, что кто-то был болен коронавирусом. Хрен тебе с маслом. Я вообще ненавижу таких людей, как ты. Потому что ты считаешь себя самым умным, самым лучшим. Ты эгоист конченый. Но не забывай, это узбеки больше 400 тысяч детей к себе взяли. Да, может, узбеки у вас там в стране работают, да, мигранты, уборкой занимаются, там кто-то в заводе, кто-то в цехе, кто-то в стройке работает. Ну, поверь, если их не будет, ты говном завянешь. Везде говном будет пахнуть. Нефиг тут нашу нацию трогать, нефиг тут нашу страну трогать. Знай свое место, делай свое дело. И нефиг тут
через хуй, через нахуй обращаться. У нас менталитет такой, мы так не разговариваем с другими людьми. И того, что ты говоришь, что у нас люди чуть ли не аборигены, они начнут там убивать, или там, не знаю, соседи будут выходить там с вилами, нефиг такого. Если у нас кто-то заболеет, сразу люди помогают. У нас дружный народ. Ты о чем вообще, кому какие сказки рассказываешь? Изучи, какие мы люди, какой мы народ, как мы живем, какие у нас реальные ценности. То, что ты говоришь, это, не знаю, это хуже диктатуры и, не знаю, каменный век. Да, может, я не четко говорю на русском языке, но, в принципе, я могу тебе объяснить, что узбеки и Узбекистан – это тебе не шуры-муры. Это тебе не каменный век, это тебе не диктатура, это тебе не ханство. Это Узбекистан, это демократическая страна. Здесь свобода слова, свобода действия. То, что делает государство для народа, это для его же безопасности. Все меры, которые делаются, это все ради безопасности. Зато у нас никто нигде двери на сварку не делает. Не варит нигде двери. Выходят люди, продукты покупают. Чем меньше народа на улице, тем быстрее эта херня все закончится. Вот основной принцип. А то, что ты нам говоришь, это хуйня полная. Закрой свой хлебальник, больше не открывай нашу тему и живи своей жизнью. Я тебе советую от души. Меня Шухрат зовут, фамилия Мусаев. Будь здоров. А ведь когда-то узбеки во время Второй мировой войны спасали детей любых наций. И вдруг подошел пожилой мужчина, узбек, и говорит ей: у тебя маленьких, у тебя детей много, и у меня много детей. Не поубивают друг друга. Поехали ко мне. Вообще нас замечательно встретили. Все же нам дали землю, дали нам вот эти вот деревья, чтобы мы кушали фрукты. У нас были уже свои фрукты. Допустим, если мы заходили или что, тут же чай, тут же лепешка, последние делились. Совсем незнакомые люди забирали домой, кормили, оставляли ночевать. И нигде без внимания нас не оставляли. Казалось бы, маленький кусочек лепешки, не лепешка, а маленький кусочек. И сахар. А какой это был вкусный, а какой это был сладкий. И если ребенку, какому-то, они своему ребенку что-то давали, нас не оставляли без внимания, особенно малышей. Ташкентский кузнец Шахмед Шамахмудов приютил под скромной своей крышей 14 детей – русских, евреев, украинцев, белорусов. А сколько людей, повторивших этот подвиг, мы не знаем. В годы Великой Отечественной войны Узбекская ССР приютила более 1,5 миллиона человек со всего Советского Союза. Узбеки – чудесный народ, деликатный, учтивый,